Плавно переходящий в интересное положение. Мужики, а правда, что Березовского сняли? Ага. И что, был большой спрос? Президент сказал, между прочим, что Березовский был хорошей секретаршей. Секретарем. Президент сказал секретаршей. Из-за разговора Егора Строева с журналистами. Разговор с президентом продолжался дольше обычного. Президент стал говорить больше. Нет, медленнее. А правда говорят, что Ельцина опять в больницу увезли, а? Правда, увезли. В народе тревога. А вдруг опять довезут?